mí esta imagen me gusta porque se ve mucho la raíz del mesenterio. Этот снимок мне очень нравится, потому что здесь видно корень брыжейки. Y Хорошо? aquí ya lo veremos cuando veamos más el duodeno, las 4 porciones del duodeno. Будет видно лучше, когда мы будем говорить о 12-перстной кишке. Cada una de las porciones del duodeno nos interesará el trabajo para Потому что каждая часть нам интересна для работы. la primera porción del duodeno. Первая часть 12-перстной. Trabajaremos para estirar el ligamento hepato-duodenal. С первой частью 12-перстной мы будем работать, чтобы растягивать печёночно-12-перстную связку. Con todo lo que conocemos como el pedículo hepático, la tríada. Вот эта вот триада печёночная. Que recordemos que son estas tres estructuras de aquí. Помните, что это за триада? Что это за три структуры? Печёночная, аорта, вена порта, Aorta, воротная вена, да. aorta, Аорта нет. Это черепной ствол. Это тромбоцилиарко. Это полая. Вена кава. Нет, полая нет. Легочная, нет? Вена или артерия? Что такое? Вена, артерия. como aquí están los pulmones, tiene que ser pulmonar. Да, если здесь легкие, значит, должно быть что-то легкое. Escuchad, vamos a entrar a tocar. Давайте еще раз. Vamos de arriba para abajo y vamos a poner nombre a todo esto, ¿sí? Мы Así no идем pasa. сверху вниз, да? ¿Da? Ok. Primero, ¿qué estamos viendo? Что мы видим здесь? Es una cavidad abdominal, ¿sí? Это брюшная полость, да? ¿Derecha o izquierda? Правая или левая? Para el centro. Perfecto. Отлично. ¿Por delante o por detrás? Смотрим сзади либо спереди? Спереди. Por delante. Por delante. Hombre o mujer. Мужчина, женщина. Не важно. Отлично, что же. Perfecto. Не важно. Человек. Vamos por partes. Entonces, es la cavidad abdominal, el techo de la cavidad abdominal, ¿qué era? Идем по частям. Вверх, потолок брюшной полости, что было? Diafragma. Диафрагма. Entonces, ¿vemos el diafragma en esta imagen o no? Мы здесь видим диафрагму или нет? Нет. No. Niet. Не видим диафрагму, Pero estamos viendo qué es esto. но видим вот это что? Пилары. Los pilares del diafragma. Ножки диафрагмы. Los pilares del diafragma que insertan en la columna vertebral, Ножки диафрагмы, которые крепятся к позвоночнику, ¿sí? да? Y dejan pasar una estructura anatómica muy importante, И они дают, оставляют проход для очень важной анатомической структуры. que es roja. Аорта. Красная аорта. Esto es el paso de la aorta torácica Это здесь проходит a aorta грудная abdominal. аорта и брюшная Entonces, аорта. todo esto rojo Все вот это красное, es aorta. это аорта. ¿Da? Да? Ok. Ahora, de la aorta vamos a ver las ramas que salen y les pondremos nombre. Аорты выходят ветви. Сейчас мы их будем давать им имена. Entonces, la primera rama de la aorta, Первая ветвь аорты. ahora sí es el tronco celíaco. Вот теперь, да, это черепной ствол. Tronco celíaco justo debajo del pilar, del pilar de los arcos del diafragma. Вот el четко tronco под celíaco. сводами диафрагмы, вот здесь вот черепной ствол. Entonces, del tronco celíaco vamos a От dar dos черепного ramas, ствола vamos a будет выходить две ветви para los dos órganos más grandes de la cavidad abdominal, en для este двух punto. самых больших органов брюшной полости. Entonces, Hígado, hígado y и эстомак. esto. Да, печень и желудок. Entonces, esas eran las dos ramas principales, То есть это будут две основные ветви, de hígado y estómago, ¿da? которые идут к печени и к желудку, да? Ok. Y Хорошо. estas pequeñas arterias que van por aquí son las arterias frémicas. Вот эти маленькие артерии, которые идут здесь, это диафрагмальные артерии. Son unas arterias pequeñitas que van a irrigar parte de la porción más, la cúpula, la parte То есть inferior de это la то, что cúpula. будет irrigация самой верхней части купола, да? ¿Dónde están estas arterias? Вот они. Esto es así. También nos faltaría la arteria tonadal, suprarrenal, derecha e izquierda, que no se Ну, ve. здесь еще не хватает надпочечной артерии правой и левой, но не будем Ok. углубляться. La arteria hepática derecha, vamos a seguirla. Правая печёночная артерия идет по ней, Va por la de abajo y ahora sí. идет по низу. ¿Cómo va a entrar al hígado? Va a entrar por este pedículo. А теперь как она зайдет в печень? Зайдет через вот это отверстие, Por да, esta через вот эту estructura. ножку, через эту структуру, Rodeada por un ligamento. которая окружает связка, вокруг которой связка.
hepato, печёночная, duodenal. 12-перстная. Hay un ligamento que rodea tres estructuras. То есть есть связка, которая окружает, находится вокруг трех структур. La primera ya la hemos dicho, ¿no? Первую мы сказали. Arteria hepática. Это печёночная артерия. Es Да? la irrigación de sangre arterial al hígado. То есть это вот артериальная кровь в печени идет, да? Ирригация. La otra, Вторая структура. la vena porta. Вена, воротная вена. La vena porta, ahora la vamos a describir lo que es la vena porta y lo que Я es la сейчас porta, расскажу, ¿sí? что такое воротная вена. Y por último, el conducto colédoco. И это желчный проток. El conducto colédoco será la salida de Да. bilis, Это там, где будет выходить желчь. ¿sí? Los tres. Вот эти три. La más posterior, Самый La вена. задний, la vena porta, воротная вена. más anterior, la arteria hepática, Ближе впереди будет такая печёночная вена. y el colédoco, que es más. И вот этот вот желчный проток. Eso queda claro, ¿verdad? Это понятно? Ok. Печёночная артерия, воротная вена и желчный проток. Да. Por tanto, cuando preguntemos qué tres estructuras Поэтому, когда мы спросим, какие три структуры pasan por el ligamento hepato-duodenal, проходят через вот эту связку печёночная 12-перстная, la respuesta será ответ будет вена желчная, артерия гепатика и conducto colédoco. muy bien. Очень хорошо. Perfecto. Si tenemos arteria, У нас есть артерия, al lado de la arteria рядом с артерией есть tenemos la vena. вена. ¿Sí? Да? La vena, Вена, ¿por dónde pasaba? где она ¿Por dónde проходила? bajaba la vena? Где она опускалась? Вена Vena, no, vena, cava. Полая, да? Через диафрагму. Por диафрагму. Diafragma. Через Por el диафрагму. agujero Через отверстие de la vena cava через отверстие полой вены, del diafragma. которое есть в диафрагме. El diafragma, acordaos que lo atraviesan tres estructuras. Диафрагму пересекает три структуры. El diafragma está atravesado por tres estructuras. То есть ее пересекают три структуры. Y vamos a repasar esto, tres agujeros. То есть три такие отверстия есть. Мы сейчас повторим. En la cúpula derecha, Правый купол, la más alta, самый высокий. a nivel de... ¿A qué nivel? На уровне Estaba чего? esto. Quinta costilla. Да. Y atrás, a nivel vertebral, А сзади, на уровне позвоночника, Вместе пятая Диафрагма. диафрагма. 11-12 ребро. нет, сзади, впереди на уровне пятого ребра, а на уровне позвоночника, какой там будет сегмент позвоночника? de 8 de 9. D8, D9. ¿Da? Да? Teníamos un agujero Отверстие semideformable, полудеформируемое. ¿sí? Que estaba compuesto por las bandeletas aquellas que estudiamos del diafragma. ¿Os То есть там acordáis? оно пересекалось вот этими вот лентами, да, диафрагмы, которые изучали. ¿Sí? Да? Aquí pasa la vena cava. И здесь проходит полая вена. ¿Sí? Да? Ok. Siguiente agujero, Следующее отверстие. en la cúpula derecha, vamos a ponerlo así, en la cúpula izquierda, perdón. Левый купол. Sí, todo el otro. Siguiente agujero, Следующее отверстие. ¿cuál será? Какое оно будет? El hiato esofágico, Да, отверстие пищевода. que formará el esfínter del cardias o la unión Там вот gastroesofágica. этот вот сфинктер кардиаса, да, либо соединение, когда у нас соединяется пищевод и желудок. Esto es un agujero que... ¿Qué es un agujero? Что это за отверстие? Muscular, fibroso, Оно мышечное, оно фиброзное, мускуляр. muscular, porque tiene una función de esfínter. Мышечное, потому что там функция Evita сфинктера. que parte del contenido gástrico se evacúe hacia el esófago. То есть в зависимости ¿Qué от того, viene eso? что там, что за содержание у нас будет приходить в пищевод. Cuando nos ponemos a cuatro patas, nos sentamos, nos ponemos de cabeza, То en есть зависит да, posiciones. тоже от положения, как мы Laterales. сидим, стоим, поворачиваемся.
Ese agujero ocluye y evita que el contenido del esófago, el contenido gástrico, suba y queme el esófago. То есть благодаря вот этому отверстию не поднимается содержание желудка, чтобы не спалить пищевод. Muy bien. ¿A qué nivel estamos? На каком уровне это будет? D6. Si esto está en la quinta, Если это пятое у нас ребро, esto baja más o menos una sexta то есть costilla это más будет o menos, шестое, да, шестое ребро, y a nivel vertebral baja un D10. на уровне позвоночного это D10. ¿Sí? Да? Muy bien. Y tercer agujero, por último, И третье отверстие, este es el rojo, вот оно красный, Ножки. que lo hemos dicho, aorta, ¿sí? мы говорили аорта. Este es fibroso, muy bien, Да, очень хорошо. no deformable, Оно не деформируется. porque si deforma, ¿qué ocurre? Потому что если вдруг произойдет деформация, что произойдет? ¿Qué ocurre en este agujero? Писает того. Sí, es que aorta. Aneurisma aórtico Да, аневризма, да. o síndrome del ligamento arcuato, ¿os acordáis de esa Либо palabra? синдром, вот этот синдром дугообразной связки. Si este agujero constringe las dos ramas de la arteria celíaca, las Y- ramas celíacas se construyen. Если вот это отверстие оно будет ущемлять абсолютно все артерии, соответственно... ¿Os acordáis de ese nombre? ¿Cómo? ¿Os acordáis de eso, verdad? Помните название этого или нет? Аркуат. Синдром Ligamento arcuato. Синдром дугообразной связки или нет? Esto es fibroso. Otro nieto, Hay gente que no la da. Hay gente que no la da, pero los que lo habéis dado, sí. Ну, если кто-то, может, не учил, ¿cuándo estaba? El primero bien. Это, наверное, на первом стиле. Bueno. Vale, pues lo hacemos ahora un momentito. Aquí, Bueno, esto es para repasar. Aquí, ¿qué tenemos? Este ligamento, este arco, si el diafragma Вот здесь вот эта дуга, вот этот свод, если диафрагма cae опускается, o hay un aumento de la lordosis lumbar muy grande, либо есть большой лордоз поясничный, ¿sí? Una hiperlordosis, гиперлордоз, en esta zona hay una compresión de este tronco celíaco, в этой зоне есть ущемление вот этого черепного ствола. que puede llevar desde la compresión de las ramas frénicas То есть ущемляются вот эти ветви диафрагмальные, a las ramas arterias frénicas suprarenales, que могут также быть ущемления диафрагмальных артерий и надпочечных, o a la compresión de la arteria hepática o gástrica común. либо общие печёночные, либо желудочные артерии. Esto es una compresión vascular То есть это ущемление сосудистое вот этих вот Muy bien. сегментов. y a nivel de D12, ¿no? И это на уровне D12. En la cara anterior de la vértebra D12. То есть передняя поверхность D12 8 позвонка. más 2, 10, más 2, 12. Acordados. То есть 8 плюс 2, 10 и плюс 2, 12. ¿Sí? Да? Para que os acordéis los niveles. 8 Ну, чтобы вы más 2. запомнили уровни, más да? 2. 8, 10, 12. ¿Sí? Да? Venga, va. А есть Ой, hemos repasado. какой-то смысл, почему вена выше всего отверстия для вены? Какой смысл? Биологический смысл, почему вена выше всего? Funcional o biológico, porque vena está más alta de todo. Funcional o biológico, sí que lo hay, por supuesto. Конечно, есть. Pero no es en la vena, es en el agujero. Это не вена, это же отверстие. Esto ya Сейчас. lo hemos dicho. Отверстие для вены. Este agujero para la vena. El diafragma es un motor, es un dinamizador de la presión vascular venosa hacia arriba. Потому что диафрагма это тот мотор, ну, насос, да, который венозную кровь поднимает вверх. El diafragma, y esto ya lo hemos hablado más de una vez, ayuda a que la sangre del hígado И об этом мы говорили не раз, что диафрагма помогает, чтобы кровь с печени поднималась, y se да? aspire hacia la aurícula derecha del corazón. И чтобы оно там всасывалось в правое предсердие. Entonces, este agujero tiene una función biológica que es la de constreñir parcial y ligeramente el agujero para crear un pequeño cambio de presión. Говорит, и функция вот этого отверстия, оно немножечко слегка так сжимается, для того, чтобы сделать перехват отверстия. Отверстие быстро отверстие. Что? Еще раз скажите, отверстие и что такое? Los agujeros. Ok, último repaso, ¿eh? Más alto, más arriba, Самое высокое agujero de la Это у vena нас- cava. отверстие полой вены. Yo. Я рассказываю. Agujero de la vena cava, ¿sí? Отверстие полой вены, да?
a nivel de la quinta costilla, на уровне пятого ребра, por detrás coincide con la octava, novena а vértebra сзади на dorsal. уровне позвоночника совпадает с 8-м, 9-м Es- позвонком. Un agujero semideformable, Это полудеформируемое отверстие, ¿sí? Cuya función es la de crear un ligero cambio de presión и функция этого отверстия создавать такой легкий перепад давления en la vena cava в полой вене, para ayudar al retorno venoso чтобы помочь вот этому венозному возвратному кругу. del hígado От hacia la aurícula derecha del печени corazón. в правое предсердие. ¿Sí? Да? Ok. Хорошо. Segundo agujero, Второе отверстие. 8 más 2, 10. 8 плюс 2, 10, мы сказали, да? El agujero esofágico Это у нас отверстие пищевода, o unión esófago-gástrica. то есть там, где у нас соединение пищевод-желудок. Es un agujero muscular, Это мышечное отверстие, el cual tiene una función de esfínter, pseudoesfínter, vamos то a есть decirlo así, там такая функция псевдосфинктера, evitando que parte del contenido gástrico pueda subir для того, чтобы содержимое желудка не поднималось в пищевод, hacia la zona del cardias, la zona de daño del esófago. чтобы не поднималось в зону кардиаса желудка и чтобы не навредило пищеводу. Y aunque no lo hemos dicho anteriormente, de este agujero también parte, ¿qué partía de este agujero? Hacia la cuarta porción del duodeno. И об этом hemos dicho, ¿no? No lo hemos dicho antes, pero lo repasamos ahora. Говорит, и сейчас еще повторю, что от этого отверстия к 12-перстной что проходит? El músculo de Treitz, Мышца Трейца. ¿vale? Да? Muy bien. Y por último, И последнее, último agujero, последнее отверстие, agujero de la arteria aorta, артерии и аорты, ubicado a nivel de D12. которые расположены на уровне D12. Es un agujero fibroso, Это фиброзное un arco отверстие, fibroso, no deformable, оно не деформируемое. ¿vale? Que cuando hay ciertas patologías como una caída del diafragma, Когда есть какие-то патологии, se haga alguna hiperlordosis lumbar alta, либо гиперлордоз такой высокий, puede provocar lo que se le conoce como el ligamento el síndrome del это ligamento может carpal, спровоцировать синдром дугообразной связки. el cual es una compresión de las ramas arteriales Это что это за синдром, когда ущемляются ветви артериальные del tronco celíaco, черепного ствола. ¿vale? Y yo, como И resumen. все. ¿Se ha quedado claro ese resumen? Это понятно? Прекрасно. Пищевод, желудок, 12-перстная. ¿Qué empieza aquí? Что здесь начинается? El yeyuno. Тонкий кишечник, тощая кишка. ¿Qué es el yeyuno? Что это такое? Это трубка. Тощая кишка – это как трубка. Intestino delgado. Да, тонкий кишечник. Absorción. Впитывание. Yeyuno, ilion. Тонкий и тощая и повздошная. Los кишка. dos en una bolsa. Обе они в одной сумке. El mesenterio, ¿vale? Esto sí que es el meso Да, это брыжейка de esta bolsa этой сумки, que se incluye el yeyuno y el ilion. там, где у нас тощая кишка и повздошная. Vale. Entonces, aquí se terminaría a nivel embriológico Вот здесь на эмбриологическом уровне en el закончится duodeno 12-перстная. el intestino anterior. На эмбриологическом уровне закончится вот эта передняя кишка. Entonces, de aquí para abajo, ¿qué empezaría? Отсюда вниз что начнется? Intestino. Intestino medio. Средняя кишка. ¿Sí? ¿Os acordáis? En la embriología Помните, dividíamos мы делили на три слоя. todo el intestino en tres. Весь кишечник на три части, да? Передняя кишка, средняя и задняя кишка. Un solo tubo, Но это одна трубка. tres porciones. На три части. Pachimú. Почему? ¿Por qué la dividíamos en tres Потому porciones? что у них функции разные. Diferentes funciones. Sí, esto te lo compro. Pero había una división real, Но еще было реальное такое деление ¿sí? Где-то Ответственно. переваривается, За сфинктерами. por esfínter, por diferentes No, mira. agujeros.
El estómago tiene una función. У желудка есть функция. El duodeno tiene otra. У двенадцатиперстной совсем другая. Pero esto es intestino anterior todo. Но это все передняя кишка, передний кишечник. ¿Por qué se separaba intestino anterior, medio y posterior? Почему делили на переднюю кишку, среднюю и заднюю? ¿Alguien lo sabe? Кровоснабжение. Por circulación sanguínea. Ahora sí. Вот теперь да, кровоснабжение. Es un sistema arterial. Артериальная система. Por tanto, intestino anterior, tronco principal, Передняя кишка, это у нас был вот этот основной ствол, tronco да? celíaco, Черепной ствол. con muchas ramas. Там, где много ветвей было, да? Para el bazo, Для селезенки, para el estómago, для желудка, para el hígado, для печени, para el duodeno. для двенадцатиперстной. ¿Sí? Y Да? aquí empieza el intestino medio. Вот здесь начинается уже средняя. ¿Cuál es la rama principal del intestino medio? Какая там была основная ветвь? Артерия месентерика superior. Muy bien. Очень Arteria хорошо. mesentérica Да. superior. Верхняя брюшечная Aquí la артерия. vemos. Вот здесь мы ее видим. Todo el mesenterio Вся брюшейка, se alimenta она питается, y se drena por la arteria y vena mesentérica superior. и дренаж там через вену и артерию верхнюю брюшечную. Hasta aquí. До сих пор. ¿Sí? Colon transverso, Поперечно-ободочная, aquí. вот 2 здесь. tercios. 2/3. ¿Sí? Vamos a verlo. Увидим сейчас. Intestino medio. Вот средняя ¿Qué кишка. incluye? Что здесь? Arteria mesentérica superior, Верхняя брюшечная todo артерия. esto. Все вот это. hasta aquí. До сих пор. Aquí habría la última porción, los dos últimos tercios del colon transverso. А здесь уже будет две последних трети поперечно-ободочной. ¿Sí? No sé si se ve, aquí tenemos Видно, нет? arteria mesentérica inferior. Здесь будет нижняя брюшечная Aquí hay un артерия. corte, aquí sería ya flexura cónica de la izquierda, А здесь уже будет изгиб. colon descendente, Ободочный sigmoide y recto. Это нисходящая, сигмовидная прямая. Entonces, la embriología del intestino medio, que incluye la arteria Embriología. mesentérica Вот superior, этой средней кишки, там, где есть брюшечная артерия верхняя, es una asa intestinal. это одна петля такая кишечная. ¿Lo veis? Видите? Una asa intestinal, es esto. Одна петля кишечная, Con 3 porciones. у которой есть три части. Una superior, Верхняя, una inferior нижняя y el vértice. и верхушка. ¿Qué se encuentra ahí? Что мы там видим? Что там расположено? 3 porciones. Три части. Superior, Верхняя, medio o vértice, нижняя inferior. или верхушка. ¿Esto qué sería? Sería la válvula iliocecal. Это что будет? Это будет клапан или цикальный. Да? ¿Ok? Aquí pasa de intestino delgado a Здесь intestino grueso. переходит из тонкого кишечника в толстый. Colon ciego, Да, слепая. colon ascendente Восходящая y кишка. aquí empezaría el transverso. А вот здесь вот уже начинается поперечно-ободочная. Este punto es aquí. Вот эта точка, вот Vale. она. No está pegado. Оно не приклеено. No hay fase de coalescencia. Нет фасты и сращения. Aquí todo esto es un meso. Все это брюжейка. ¿Lo veis? Видите? Un meso que va alimentando toda Брюжейка, la asa intestinal. которая питает все вот эти вот петли ¿Sí? кишечные. Да? ¿Qué le ocurre a la asa intestinal? Что происходит с петлей кишечной? Superior, Верхняя, inferior y нижняя vértice. и Está вот эта así. верхушка. Вот они, вот так. Hace una rotación antihoraria. Она поворачивается против часовой стрелки. Va creciendo tanto Растет так, que sale por el conducto, что выходит через, el cordón umbilical, через пуповину, se forma la hernia через пупок, да? y empieza a girarse. Формируется грыжа, поворачивается, ¿Sí? Empieza a girarse поворачивается. y luego ¿qué pasa? И потом что происходит? El embrión crece y todo vuelve a entrar. Эмбрион растет, и все это возвращается, все это заходит назад. De manera que primero entra Как? la parte izquierda Сначала заходит левая сторона, y luego la última porción а потом последняя es часть, el ciego. это вот слепая. ¿Sí? Entra todo a la izquierda, Все заходит влево, se mete todo все y заходит en влево. principio lo último que entra es el ciego, que se pone a la derecha. И изначально самый последний, кто заходит, это слепая кишка с правой стороны. ¿Por qué no se pone a la derecha? ¿Por qué se pone? ¿Por qué no se pone a la derecha? El ciego ha dicho que está a la derecha. Fíjate. ¿Por qué todo lo demás
cuando va entrando, no se pone a la no derecha. se queda a la derecha, Почему вот все, что заходит, оно идет влево, а не остается справа? porque hay el hígado que es muy grande. Потому что справа там печень очень большая. La relación de hígado en un embrión es... hay mucho hígado, es muy grande. Говорит, если печень по отношению к эмбриону, она очень Por большая. tanto, toda esta parte está llena, Поэтому вот эта вся часть, она заполнена. ¿sí? Y cuando va entrando el gas intestinal dentro, И когда заходят вот эти все кишечные se va петли, ubicando a la izquierda. они располагаются с левой стороны. Se va rellenando y la última porción queda aquí, ubicada en la fosa ilíaca derecha. Наполняется, и последняя часть заходит вот сюда, в правую подвздошную ямку. ¿Sí? ¿Se entiende? Это понимаете? Es fácil. Solo puede entrar a la izquierda, Они могут зайти только влево, porque la derecha está ocupada. потому что справа уже занято. ¿Vale? No hay más. Нет места. ¿Sí? Una vez ha entrado, ¿qué le ocurre? Luego sí, Только зашли, что происходит? se va pegando Они приклеиваются. las fases de coalescencia de TOL 2, TOL 3. Вот эти вот фасции сращивания, да, то ¿Veis? 2, то 3. Aquí tenemos intestino mesenterio, intestino delgado, Здесь у нас тонкий кишечник, брыжейка, да? y aquí tenemos los mesos del intestino grueso, А здесь у нас брыжейки толстого кишечника. que en este punto lo que hace es pegarse В этой точке что они делают? Они por склеиваются. necesidad. Из-за необходимости. ¿Sí? Aquí vemos cómo hay estas torsiones, ¿vale? Мы здесь видим вот эти все Y торси. cómo todo va creciendo fuera, И как это все растет извне. y una vez está ya más maduro y hay más espacio aquí dentro, vuelve a entrar. И как только это все плюс-минус созреет и больше пространства внутри, оно все El возвращается. intestino delgado se ubica en la fosa ilíaca izquierda, Тонкий кишечник в левой подвздошной ямке. ¿sí? Con la última porción, С последней частью ¿sí? La porción descendente, нисходящей. y luego la última porción que entra es el ascendente con el ciego. И последняя часть, которая заходит, это восходящая со слепой кишкой. Y con esto y un bizcocho, no. Y con eso terminamos intestino medio. И с этим мы закончили среднюю кишку. Mucho más fácil, ¿no? Намного легче, да? Sí. Va girando, siempre va girando, Всегда antihorario. поворачивается против часовой ¿Lo стрелки. veis? Видите? ¿Cómo va girando? Va girando en antihorario. Поворачивается против часовой стрелки. Da casi una vuelta y media entera. Vuelta media entera. Sí. Почти полтора вот так оборот. ¿Sí? Y se va plegando y se va ordenando. И складывается и как бы становится по порядку. ¿Ok? Esto es fácil. Это легко. Vale. Почему, когда мы говорили про вот эту линию, что там была поджелудочная, желудок, селезенка, печень, там практически желудок, что он нашел налево, печень направо. То есть вращение было за часовой стрелкой, а здесь против. Почему так происходит? Quando hemos hablado de esta línea, cuando entra ¿Qué? vaso, hígado, estómago, que esto como una rotación en sentido horario, pero esto es cuando entran en una rotación antihorario. ¿Por qué? Estos entran en una rotación antihorario y arriba era horario, ¿vale? Вверху у нас будет по часовой, внизу против Por часовой. corrientes. Из-за Sí. направлений. ¿Cómo está el hueso? Как кость. Está en torsión. Она в торсе. ¿Qué hace el sistema visceral? Что делает висцеральная система? Lo mismo. То же самое. Uno rota hacia allá, Один в ротации abajo rota al revés. там вправо, другой влево. Hay una torsión de todo tubo digestivo. Противоположная ротация всей пищеварительной трубки. ¿Sí? Es que el cuerpo hace esto. Тело вот что делает, да? ¿Sí? Siempre está en torsión. Всегда оно в торсии. Esto no existe, un movimiento puro de flexión То есть extensión. вот такого чистого движения в торсии Todos son не torsiones существует. Всё это dentro торсии. de cada microsegmento y Внутри dentro de каждого toda la микросегмента. globalidad. А что будет функционом? Что будет что? Между этими двумя вращениями. Что Будет точка между двумя вращениями. ¿Cuál será el punto entre estas dos rotaciones? Entre estas dos torsiones. No, que se, por ejemplo, el duodeno. Может быть 12-поршня, к примеру. ¿Sí? El estómago Желудок. rota hacia allá, Желудок поворачивается. todo el в эту intestino сторону. rota, ¿vale? ¿Cuál es el eje de rotación? Какая ось ротации? La arteria mesentérica. Это брыжеечная артерия. Fijaos.
tengo la arteria mesentérica que va de atrás adelante y esto es el asa intestinal. И это ¿Lo будет veis? петля. ¿Quién se ve bien? Cuidado, un momento. Aquí. Вот здесь. Esto negro es la arteria mesentérica Вот это черное, это y esto es брыжеечная la asa артерия, intestinal. а это кишечная петля. ¿Sí? La última parte está enganchada, ¿vale? Последняя часть, она так... Por tanto, tengo un anclaje aquí y tengo un anclaje aquí. То есть крепление есть здесь и здесь. Uno gira hacia un lado, el otro gira hacia el otro. Одно поворачивается в одну сторону, другое в другую. Y el eje de esta asa intestinal será la arteria mesentérica. И ось вот этого поворота, это будет брыжеечная артерия. Aquí no tengo ninguna foto, pero si veis Здесь у меня нет фотографий, но la arteria mesentérica con sus ramas, es если вы como посмотрите на брыжеечную артерию со своими un ветками, río con muchos afluentes. то есть это как речка с такими Sí, hay muchas разветвлениями. ramas que van a todo el intestino. То есть много-много ветвей, которые идут по всему кишечнику. Es realmente complejo porque el intestino es muy largo y se va metiendo por todos lados, ¿vale? Говорит, очень тяжело, потому что кишечник, он сложный, он везде заходит. Везде Entonces, arriba hay una rotación en este sentido, Pues abajo hay una rotación en el otro sentido. Вверху по часовой, внизу против часовой. Hay una torsión, siempre hay Есть una torsión. торсия, всегда есть торсия. ¿Ok? ¿Vale? Intestino medio. Средняя кишка Crece a través de una asa intestinal растет посредством петли кишечной con tres porciones, с superior, тремя частями. vértice e inferior. Верхняя, верхушка и нижняя. ¿Sí? Entonces, empieza a crecer, se forma la hernia, Формируется Физиологика. вот эта физиологическая грыжа crece mucho y luego se mete dentro. и заходит вовнутрь. Lo primero que entra, colon descendente Первое, что заходит, это y yeyuno. нисходящее и тонкое, Luego el ilion потом y подвздошная al final el ciego. и потом слепая. ¿Sí? Por eso el yeyuno y el ilion se diferencian por el tipo de asas. Поэтому как бы они отличаются по типу вот этих петель. Unas son verticales, las otras son horizontales. ¿Sí? Es lo más óptimo y es Это donde будет cabe más. самое такое оптимальное. Еще. И все. ¿Ok? Intestino medio. Можно еще раз, кто первое заходит тонкое и восходящее? Los que entran primero son descendente y yeyuno. Y yeyuno, sí. Да, Los límites. нисходящее и тонкое. Descendente, recto, Прямая. duodeno y yeyuno. Раздвоёстная и тонкая. ¿Sí? Lo que está a la izquierda entra primero y el ciego es lo último. И слепая последняя. ¿Entiendes? Нисходящее, не восходящее. Здесь заходит нисходящее. Sí, porque mira, a la izquierda tienes el estómago Слева у нас желудок. y aquí tienes el recto. Здесь прямая кишка. ¿Sí? Pues ¿qué hace el cuerpo? Como aquí tengo el hígado, no hay Что espacio, делает тело? Когда здесь печень и нет пространства, lo primero que va entrando se mete aquí. первое, что заходит, вот оно. Y cuando esto está lleno, Когда слева уже занято, el ciego se pone en la fosa ilíaca derecha. правую послушную. ¿Sí? Y luego se ata los dos colons. Fase de palescencia. Крепятся две части кишечника посредством фасции сращения. А можно еще раз, чтобы он объяснил, что вот это желтенькое, это желудок и Amarillo цвета? Sería el intestino, sí. Sería la superior y la inferior. Не-не-не, на вот это вот... Esto. Да. Esto, que es Sí. amarillo. Asa superior, asa inferior. Это верхняя петля, а Sí. это нижняя петля. Para identificar Чтобы lo que va pasando. определить, что произойдет. ¿Sí? ¿Veis que hace 90 grados, 90 градусов, 90 grados, 90 градусов, 90 grados? 90 градусов. ¿Veis que va como girando? Оно как крутится. Es para que tú identifiques, Это чтобы вы определяли. en amarillo sería la porción craneal Здесь желтым это будет краниальная y esta часть, sería la porción caudal. а это будет каудальная часть. ¿Lo veis o no? Видите? Si os fijáis, tenemos el intestino delgado abajo Если мы посмотрим, то у нас y el кишечник colon por arriba, ¿sí o no? внизу, а Queda como girado. подвздошная сверху. Ой, не подвздошная, а поперечная. Pues aquí lo vemos. Повернуто. Vemos cómo se va girando. Вот видим здесь, как Y eso sería la primera porción, que sería el intestino delgado, Это y la будет última porción, первая transverso. часть тонкий кишечник, и последняя часть Sí. это будет поперечная. Pues hace esto, va girando
оно поворачивается. ¿Sí? Esto ya para quien quiera meterse ahí, ¿vale? Lo importante es esto. Интересно. Так очень углубиться. Важно, что Hay una rotación antihoraria, есть поворот против часовой стрелки, hay el asa intestinal есть петля con tres кишечная porciones, с тремя частями. ¿sí? Se forma la hernia Формируется вот эта грыжа, y luego todo vuelve a entrar. а потом все снова заходит вовнутрь. ¿Cuál es la última porción? El ciego. Какая последняя часть, которая заходит? Это слепая кишка. Ciego ilio. Слепая и подвздошная. ¿Sí? Intestino posterior. Задняя кишка. ¿Rama de qué? Что здесь за ветви? Нижняя. Артерия. Inferior. Нижняя Perfecto. брюшечная артерия, да, отлично. ¿Qué engloba el intestino posterior? Что включает в себя вот эта задняя Flexura кишка? cólica izquierda, Это левый изгиб, descendente, sigmoide это y recto. нисходящая, сигмовидная и прямая. ¿Sí? Да? Luego, ¿qué ocurre? Lo hemos explicado. En un primer estadio, Что происходит? Мы объясняли. На первой стадии estos dos tubos forman la cloaca. вот эти две трубки, они формируют клоаку. ¿Y qué aparece aquí? И что здесь появляется? Un tabique de mesodermo Появляется такая перегородка que lo va a прижатия, dividir en dos. которая потом разделится на две. Es un tabique que se llama tabique urogenital. Это вот эта перегородка урогенитальная. Y va a formar el periné en el И adulto. она будет, у взрослого это будет формироваться в El промежности. periné es un tejido muscular y ligamentoso potente. Это такая сильная мышечная и связочная ткань. ¿Sí? Es tejido mesodermo. Это мезодерма. ¿Vale? Por tanto, tenemos la cloaca, Поэтому у нас есть клоака. ¿sí? Y tenemos este tejido que va avanzando hasta que И вот эта ткань, которая меняется, se para en dos. и потом разделяется Ya на две. tenemos el recto y У la нас есть uretra. прямая и уретра, да? ¿Vale? Uretra, vejiga, Мочевой alantoides. и алантоид. Esto será el uraco. Это будет урахус. Esto va al cordón umbilical. Это пупок. ¿Sí? И средняя вот эта кишка, она заканчивается на Hasta aquí. поперечно-ободочной. Colon transverso, На поперечно-ободочной. lo pongo aquí. Colon ascendente, transverso, Вот восходящая Descendente. получается, поперечно-ободочная и la arteria mesentérica superior Bien. alimenta hasta aquí. верхняя брюшечная артерия, она заходит до сих пор. ¿Sí? De aquí para allá. Todo esto y el intestino delgado. ¿Sí? Это то есть где? Válvula iliocecal, Вот этот клапан вертикальный. ilion y ayuno. И тонкий кишечник. Todo esto es intestino medio. Все это средний кишечник. Y ayuno, ilion, ascendente y parte del transverso. То есть получается восходящая, тощая кишка Medio. и асценденте, и юно, Y esta parte del transverso. и вот эта часть поперечно-ободочной. Y esto Это posterior. задняя. Arteria mesentérica inferior. Задняя кишка, там нижняя брюшечная артерия. ¿Sí? Esto sería la diferencia. Вот в этом разница. Tenemos esta separación. То есть вот это вот деление. Esto está anclado. Это крепится. Cuando entra el yeyuno y entra esta parte. Когда заходит в тощую кишку, Va entrando y lo último que queda es esta parte. Они заходят, и последнее, что остается, это вот эта часть. ¿Sí? Todo va entrando a la izquierda Все заходит влево, hasta que no cabe nada más porque hay el hígado. Там уже, когда все не помещается, потому Y el что там ciego печень, es la última porción que entra. ¡Plac! и слепая, она последняя Sí, заходит. esto en el intestino medio. Это средний кишечник. ¿Ok? Средняя кишка. ¿Qué es lo importante en el intestino posterior? Что важно в задней кишке? Ahí es donde hay la unión con el sistema urogenital. Там есть соединение с урогенитальной системой. Esto lo veremos en el último seminario, ¿vale? Это будет на последнем семинаре. Simplemente saber que en un principio Просто знать, что lo que es el sistema excretor, вот эта vejiga, система выводящая, да, uretra, todo esto, там, где у нас мочевой пузырь, y el recto están en una misma cavidad. то есть они в одной полости. Y el futuro periné, que es este tabique, И будущая промежность,
которая вот эта вот перегородка, urorectal, уроректальная, va a separarlos en dos. она будет делиться на две. Y aquí lo vemos, ya tenemos dos. И здесь мы это видим. El recto Прямая y la uretra con la vejiga. и уретра с мочевым. Aquí no hay sexo aún, ¿eh? Кого? Aquí No hay sexo. То есть здесь пола еще нет. Ну, непонятно, мальчик No hay. или девочка. Hombre y mujer, Ну, aún no está definido. Еще не определено. Прямая Y tenemos la vejiga. и мочевой пузырь. ¿Qué es este tejido que separa una cavidad de otra? Что это за ткань, которая отделяет одну полость Es от el другой? periné. Это промежность. ¿Ok? Да? Y aquí sí, Или мы esto es перешли на intestino. другую тему? Кишечник это Intestino задняя- posterior. вот это задняя кишка, задняя часть. El culo es intestino. Ну, попа это кишечник. Entonces, Что это? ¿esto qué es? Что это? А вот это непонятно. No está claro, ¿no? Gases. Газы. Нет, вот мочевой, вот ганус, а выше там? Всякие Газы. vejiga, Простата ano какая-то и ещё. массовик. Да, назначим, да? Нет, это этот, как? Esas son las malformaciones que os he contado antes. Это вот, которые могут быть порог развития, о которых я Sí. говорил, да. Esto es la vejiga Это мочевой пузырь, y es un alantoides, а это алантоид. que en el adulto será el uraco. У взрослых это будет Sí. Мочевой канал. El uraco a veces, por presión, no se cierra. Иногда из-за давления он не Y закрывается. puedes mear por aquí. И можно писать вот так. ¿Sí? Entonces, esto sería lo normal. Vejiga Это вот нормально. y Мочевой recto. ¿Vale? и прямая. ¿Y qué estamos viendo aquí? Что мы видим здесь? Que la parte periférica Что вот эта вот периферическая del uraco часть no se ha cerrado. мочевого протока, она не закрылась. Aquí vemos como el uraco no se cierra. Здесь мы видим, как он не закрывается. Aquí la parte más interna Здесь внутренняя часть no se ha cerrado. не закрылась. Y aquí incluso vemos que se ha formado incluso una bolsa secundaria. А здесь даже сформировалась вторичная сумка. ¿Sí? Son malformaciones en la vejiga. То есть это такие мальформации, да, пороки развития в мочевом пузыре. Пол здесь еще неизвестно. Вот это то, что похоже на кость, A veces lo es. иногда оно таким и является. No lo he pillado. No lo entendéis, ¿no? Ну мы поняли, это мальчик. Это мальчик. Sí, estas fisuras se meten en la pleura visceral. Щели, в эти щели заходит висцеральная плевра. Por tanto, como han dicho, podríamos decir que hay 5 pulmones. Поэтому можем сказать, действительно, что их 5. Sí, porque al final el pulmón no es más que como un árbol, se va ramificando То есть легкое это как дерево, которое пускает ветви, да? en diferentes unidades funcionales. И имеет различные функциональные свойства, особенности. ¿Que os acordáis que ya lo hemos hablado? ¿Cuál es la unidad funcional del pulmón? Помните, мы говорили, какое функциональное единство легкого? Помните? Альвеолы или что? Alveolos. Да, Muy bien. альвеолы. Es un alveolo, Альвеола es muy pequeño это очень маленькое, y súper delgado. очень маленькое и очень тоненькое. La pared de un alveolo tiene el grosor de una sola célula. Стенка альвеолы по толщине как клетка. ¿Con qué finalidad? Зачем? Почему так? Facilitar el intercambio. Для того, чтобы облегчить обмен. ¿Sí? Tenemos un capilar, У нас есть капилляр, tenemos una sola célula у нас есть одна клеточка, alveolar. альвеола, да? Cuando entra el oxígeno, Когда заходит кислород, permite el intercambio. это позволяет обмену. Hoy en día, muy estropeados los pulmones, ¿eh? Сегодня легкие очень как бы так, не в хорошем состоянии. Un pulmón real Реальные легкие. de una persona, no sé si ha vivido nunca, porque Не знаю, жила ли она está когда-то. perfecto, Человек жил когда-то или нет, потому y что un здесь pulmón легкие идеальные. de una persona que lo ha utilizado un montón. И легкие человека, который их использовал на полную. Sí. Es un filtro. Ну, это фильтр. Si una máquina no le cambiamos el filtro, Если мы в машине не Se меняем estropea. фильтр, она ломается. si el pulmón lo obstruimos, Если есть обструкция легких, pierde funcionalidad.
соответственно, теряется функциональность. ¿Sí? И куришь и не куришь, Pero важно, come. если вам уже не Кто 80, сказал, тоже. что хуже, чем простые сигареты? Немножко опишем легкие. Ya hemos dicho, dos pulmones completamente Мы diferentes. говорили о том, что это два легких абсолютно разных. Pulmón derecho, Правое, 3 lóbulos, 3 доли, más grande, более sí, pero más corto. оно длиннее, как это, короче, но Sí, больше. realmente es más, verticalmente es más estrecho, Если в вертикальном плане, оно уже, pero de capacidad es mucho más grande. но большая способность. ¿Por qué? Porque el izquierdo se tiene que adaptar al corazón. Потому что левое адаптируется под сердце. ¿Sí? Fascias del pulmón. Фасции легкого. ¿Quién me las dice? Кто мне их скажет? Pleura. Плевра. Плевра, диафрагма. Pleura visceral. Висцеральная плевра. ¿Qué más? Что еще? Эндоторакальная фасция. Эндоторакаль. Фасция Bien. эндоторакаль. Внутригрудная. Pleura visceral. Висцеральная плевра. Pleura parietal. Париетальная. Fascia endotorácica. Внутригрудная или эндоторакальная фасция. La fascia endotorácica se pega a la pared, Вот эта эндоторакальная фасция, она крепится к стене, a las costillas. к ребрам. La pleura parietal se pega a la fascia endotorácica. Пристеночная, она идет к эндоторакальной фасции, Sí. крепится. La pleura visceral А вот висцеральная плевра, forma parte del pulmón. она является частью легкого. Ya lo hemos dicho, la pleura visceral Мы говорили о том, что висцеральная плевра tapiza cada lóbulo por separado. покрывает каждую долю в отдельности. Por tanto, el pulmón Поэтому легкое tendrá movimientos diferentes, arriba y abajo. у легкого будут различные движения. Tendrá movimientos diferentes porque se expande en todas direcciones. Почему? Потому что оно расширяется во всех направлениях. Pero al tener fisuras, Но так как там есть щели, se mueve diferente. оно движется ¿Lo по-разному. veis? Видите? ¿Sí? Él se expande como un globo. Надувается как шарик. Pero al tener fisuras, Но так как там есть щели, hace que se expanda de manera diferente arriba y abajo. надувается по-разному, вверху и внизу. ¿Ok? Да? Из этих щелей. Muy bien. ¿Dónde se reflejan las pleuras? ¿Dónde se forma? Где формируется плевра? ¿Dónde se forman las pleuras? ¿Dónde se reflejan? La pleura parietal se continúa con la pleura visceral. Вернее, нет. Париетальная плевра, она продолжается с висцеральной, да? ¿Sí? ¿Sí o no? Да? Vale. ¿Dónde se fa el cambio? Где будет изменение? Где будет переход? Где? ¿El pulmón se ata al diafragma? Легкое крепится к диафрагме? Нет. No puede. Не может. No debe. Не должно. Tenemos un problema. Tiene que deslizarse. Да, потому что нужно скользить. ¿Dónde se ata el pulmón? Где будет крепиться легкое? Примерно кустилья, кустилья. Нет, там же есть четвертая связка, из которой лестничная. Ligamento del músculo escaleno o algo así. Sí. La cúpula pleural tiene expansiones a la zona cervical, a la primera costilla. Muy bien. Купол плевры, он расширяет. ¿Qué más? ¿Qué más inserciones tiene la pleura? Какие еще крепления у легкого у плевры? Вот этот зачаток La легкого, futura tráquea будущая se трахея, expandía она расширялась y se metía dentro de la pleura. и заходила вовнутрь, в плевру. ¿Sí? Dos capas. Два слоя. ¿Sí? Pues yo me meto dentro То есть я захожу вовнутрь y empieza a crecer, crecer, и crecer, crecer, начинаю расти, invadiendo toda la cavidad. вот так вот завоевывая всю полость. ¿Dónde pasa la pleura visceral a pleura parietal? Где висцеральная плевра переходит в пристеночную, в париетальную. Justo en la raíz del pulmón, en el hilio pulmonar. Вот там, где ворота легкого, там, где корень легкого. ¿Sí? Donde va a entrar todo el sistema circulatorio y bronquial. Там, где будет заходить вся система кровообращения и бронхиальная система. ¿Sí? Todo esto penetra Вот это все, dentro del pulmón. это все в легком. La pleura parietal Париетальная En esta плевра, zona- пристеночная, в этой зоне, se transforma en pleura visceral. переходит, трансформируется в висцеральную плевру. ¿Sí? Да? En la raíz. То есть там, где корень, там, где ворота легкого. Todos los órganos tienen la misma idea.
То есть у всех органов одна и та же идея. El pericardio, Перикард, ¿dónde se reflejaba? где он переходит? En la zona de los grandes vasos, В зоне больших сосудов. Atrás y arriba. Сзади, вверху. en la base del corazón. У основания сердца. ¿Sí? El pulmón, ¿dónde? En la raíz, Где? Вот здесь, где корень. en la zona de los grandes vasos. Тоже это зона больших сосудов. El intestino, lo mismo. То же самое в кишечнике. Siempre es la misma idea. En Всегда todos одна и та же идея. ¿Ok? Por tanto, todo el sistema bronquial, venas y arterias pulmonares, Поэтому вся вот эта система бронховены, артерии желудочные, se forma el ilio y ahí es donde se transforma la pleura visceral en оно pleura формируется parietal. в воротах, и там это как раз то место, где переходит париетальная плевра в висцеральную. ¿Sí? Pleura parietal Вот она. y dentro se meterá, aquí hemos quitado el pulmón, Здесь мы достали легкое. aquí habrá el pulmón con la pleura visceral. Здесь, если бы легкое, оно было бы висцеральное. Esto es la pleura que tapiza el diafragma, Это está плевра, libre. которая покрывает El диафрагму. pulmón se tiene que expandir. Легкое должно расширяться. Si me ato, tengo un problema. Если где-то какое-то крепление, тогда будет проблема. El pulmón es un triángulo. Легкое это как треугольник. ¿Sí? Un triángulo que se ata por aquí, por arriba, Который крепится сверху. sistema suspensorio de la pleura, Вот это система, поддерживающая систему. y en este punto, И в этой точке. para la entrada y salida de los vasos. Для того, чтобы был приток и отток сосудов. Todo lo demás se tiene que expandir. Все остальное должно расширяться. ¿Ok? Да? Pues se forma alrededor del pedículo, Формируется вокруг ножки. todo esto sería el pedículo, el ilio. Все, вернее, не вокруг ножки, а вокруг ворот легкого. Esta es la zona de reflexión. То есть это вот зона перехода. ¿Sí? Si os fijáis, envuelve el ilio todos los grandes vasos. Если обратите внимание, оно обволакивает все большие сосуды Y forma esto, и формирует больше. Pachimú. Почему? ¿Por qué tenemos esto? Почему у нас есть это? Es la misma idea en todo el cuerpo. Это та же идея у всех, во всем теле. Для расширения поджания. Para, Чтобы был люфт, для того, чтобы она расширяется. para que tenga sitio, espacio para extenderse. Claro, porque Claro. si esto se cerrara aquí, Если бы это здесь закрывалось, el pulmón inferiormente tendría un freno. внизу легкого был бы тормоз. Sí, claro. Si es un triángulo, lo voy a dibujar. Это треугольник. Si es un triángulo así, Если это вот такой треугольник, esta zona вот, se expande mucho menos que esta. вот эта зона, она менее расширяется, нежели вот эта. Esto casi crece el doble. Это почти в 2 раза больше. ¿Sí? Si tengo una atadura, Если у меня no se puede expandir. есть крепление, соответственно, расширяться не могу. Es un fondo de saco. То есть это дно мешка, скажем так. ¿Sí? ¿Qué ocurría en la cápsula articular del hombro? Lo mismo. Что произошло бы в суставной капсуле плеча? То же самое. Si tengo mucho movimiento, Если движение сильное, да, tengo que tener un fondo de saco то есть должно быть такое дно мешка, да, que me permita которое expandir. позволит La misma idea. этому движению. То есть одна и та же идея. Esto lo vamos a dar en 5 minutos. Сейчас за 5 минут пройдем урок. Muy bien. Хорошо. Aquí estamos viendo lo mismo. Здесь мы видим то же самое. ¿Ok? Tenemos el ligamento triangular izquierdo, У нас здесь левая треугольная ¿sí? связка, que se relaciona también con el corazón y con el тоже связана diafragma. с сердцем и с диафрагмой. ¿Sí? En cambio, el derecho, А вот наоборот, правая ¿sí? se relaciona con el esófago. связана с пищеводом. Sí. Треугольная связка. Tiene lógica. Логика есть. A ver, si tengo los dos pulmones, Два легких, ¿sí? y tengo el esófago есть пищевод, y el corazón, есть сердце. ¿sí? Estos ligamentos, Вот эти связки, вот эти связки, forman prolongaciones они как это, создают такое удлинение, que lo atan a los órganos más directos, más cerca. то есть и крепятся к таким органам ближайшим. ¿Sí? Ближайшим. A la izquierda con el corazón, Слева это сердце, a la derecha con el esófago. справа с пищеводом. Esto es fácil, ¿no? Это легко, да?
Dentro de 5 minutos os lo vuelvo a preguntar. No. ¿Ok? Понятно, нет? Нет, не поняла. No se entiende. No se entiende, vale. Ahora ya me gusta más. ¿Qué? С какой стороны? Это вид сзади получается, да? Lo vemos desde atrás, ¿sí? De Стороны espalda. спины. No sé. ¿El corazón dónde está? Сердце где? Más a la izquierda, ¿no? Слева, да, больше? Entonces, То есть мы смотрим lo estás viendo por atrás. сзади. ¿Sí? El vértice del corazón Верхушка сердца. iba hacia abajo, Она идет hacia вниз, delante y hacia la izquierda. вперед и влево. ¿Sí? Да? Vale. Aquí, ¿qué he intentado yo? Что я пытаюсь? Con dos imágenes, С двумя картинками, unir el concepto. то есть соединить концепт. Aquí tenemos И здесь у нас есть el ligamento del pulmón, 1 y 2. связка легкого, одна и вторая. Aquí lo hemos quitado. Здесь мы их убрали. И Pero здесь está. нет. Но они есть. ¿Sí? ¿Y qué pasa? Que este ligamento izquierdo Что происходит? Что вот эта левая связка, forma prolongaciones con qué? она будет удлиняться с чем? Con el corazón. С сердцем. Porque es lo que tiene al lado. Потому что это то, что находится рядышком. Punto. И все. En cambio, el derecho А наоборот, вот правая связка, hemos visto que tiene conexiones con qué? Con el esófago. мы увидели, что у нее есть соединение с чем? С пищеводом. Esto nos podría hablar Это нам могло бы говорить о том, un problema en el esófago, что, к примеру, если есть проблема в пищеводе, sí, nos podría dar un problema en el pulmón. это тоже может Una быть tensión en la проблема pleura. в легком, то есть напрягать плевру. Seguimos con lo mismo. То же самое. ¿Por qué esto? Почему так? Para entender Чтобы, que hay una cadena tensional чтобы понять, что есть вот эта цепь напряжения, que nos puede unir el lado derecho которая может соединять правую сторону por el esófago пищевода, al pulmón пищевод и легкое, derecho, a la cúpula pleural derecha. да, и правый купол ¿Sí? плевры. А почему тогда мы, например, на практике работали с пищеводом, с соединением с желудком с левой стороны? ¿Y por qué hemos trabajado en Mágica con unión de То есть он пищевод поворачивается del lado с правой izquierdo? стороны. Porque hay las dos posibilidades. Потому что есть две возможности. ¿Sí? Todos somos diferentes. Мы все разные. Y hay cosas que no se fabrican igual. Ну, то есть есть вещи, которые Pero, одинаково не ¿qué получаются. nos dicen los autores? Но что, о чем нам говорят авторы? Que esto puede estar. Что это может быть. Y hay que contemplarlo. Ну, и просто это надо учитывать. ¿Sí? Cabe la posibilidad. То есть есть возможность, есть вероятность. Puede pasar. No tiene por qué. Pero puede pasar. Может произойти, Sí, pero mira, но не mira. должно. ¿Qué hay el estómago? ¿Qué hay el estómago? Здесь у нас желудок. Aquí hay el esfínter esofágico. И здесь у нас сфинктер пищевода. ¿Pero qué hace la caja torácica? Se mete a la izquierda. А здесь A la что? derecha, perdón. Грудная клетка, она больше идет вправо, да? Estómago, Желудок, esófago пищевод y se mete a la derecha. и идет вправо, Y va por aquí. идет сюда. Y И hemos visto мы видели, что que este pedículo, вот эта ножка, ¿sí? Este derecho pulmonar, правая se ata al ножка, esófago. она крепится к пищеводу. Tenéis que entender las relaciones, saberlas. Нужно понимать связи. Luego, puede estar o no puede estar. То есть может быть, а может и не быть. Puede haber esta tensión o no. Pero saber Напряжение это может быть, но его может и не быть. que cabe la posibilidad. Но ты знаешь, что Porque hay una вероятность есть. unión pulmonar Потому что есть derecha con esófago. правого Este es el легкого mensaje. пищевода. No hay que entender nada, hay que saberlo, ya está. Ну, просто это так, для общего сведения. ¿Ok? Хорошо? То есть вот это, что обведено зелененьким, это педикулы вот эти, да? Lo verde es el pedículo, Да, ножки легкие. ¿vale? Es este ligamento Это такая связка, que pasa de pleura parietal a pleura visceral. которая идет от париетальной пристеночной плевры к висцеральной. Pleura parietal, От париетальной пристеночной. aquí no se ve, pero aquí hay el pedículo, Здесь не видно, но там есть вот эта ножка, ¿ok? Que une которая соединяет toda el ilio pulmonar все вот ворота легкого al esófago. к пищеводу. Y este lo ata al corazón, А это к сердцу. ¿ok? Que aquí lo han quitado, Да, здесь убрали немножко. ¿ok? Да? Ya. Справа.
con el esófago, пищевод, a la izquierda con el а corazón. слева это будет ¿Sí? сердце. Es como si os pinto esto. Esto es el ilio, Вот эта ножка, aquí hay el pedículo вот эта вот связка, y ножка, forma un ligamento que se ata al corazón. Y которая дает связку, которая крепится к сердцу. А с этой стороны aquí al esófago. было бы, с этой стороны к Ya está. пищеводу. Оно именно крепится. Es como se ata, ¿sí? Sí, es una atadura. sí. Да, вот именно крепление. ¿Sí? Hay una conexión. Есть связь, соединение. Si hay una conexión Если есть связь y hay соединения, una tensión, есть напряжение, se puede transmitir una cadena de tensión. то есть, соответственно, может De un таким punto a образом otro. сформироваться цепь напряжения с одной точки к другой. ¿Entendéis o no? Понимаете? Ya está. Es solo eso. Только вот это. Bueno, ¿qué pasa por el pedículo? Что проходит через ножку? Arteria, vena, Артерии, вены, nervios bronquiales, нервы, sistema de linfa, лимфатическая система, los bronquios, бронхи. ¿sí? Y luego, ¿qué tenemos? И потом что у нас есть? Entre las dos pleuras, Между двумя плеврами además, se forma un ligamento формируется связка, interpleural. межплевральная связка. Por tanto, volvemos a la imagen. Вернемся опять к этому рисунку. Tenemos У нас есть un ligamento que se ata, связка, al которая esófago, крепится к пищеводу, tenemos un ligamento que se ata al corazón связка, которая крепится к сердцу, y un ligamento que une los dos. и связка, которая их соединяет. ¿Ok? Esos son, junto a la cúpula pleural, Это вместе с куполом плевры. todas las ataduras que tiene la pleura, que Это no son как muchas. бы все вот эти точки крепления плевры, их немного. ¿Sí? Si queremos trabajar la pleura, Если мы хотим проработать debemos плевру, entender las ataduras que нам tiene. надо понимать, где вот эти места крепления. Por tanto, un pulmón cuando se expanda, Поэтому легкое, когда расширяется, ¿sí? Uno con el otro, como están enganchados, одно с другим, так как они скреплены, se van a mover en este plano, они будут двигаться в таком плане. ¿sí? Porque la zona interna los tiene atados. Потому что внутренняя часть, она прикреплена. La periferia se mueve mucho, Периферия движется, pero la zona interna no, но внутренняя часть нет. por estas ataduras. Из-за вот этих ¿Sí? креплений. Por tanto, el pulmón se expande la caja torácica Поэтому легкое расширяет, да, грудную hacia клетку. afuera, То есть de esta manera. как бы толкает грудную клетку в таком направлении, как бы наружу, да? Se expande, pero la zona interna no se mueve. Но внутренняя часть при этом не шевелится, не движется. ¿Sí? Aquí lo vemos, ligamento interpleural. Вот это межплевральная связка. ¿Sí? Bueno, aquí vemos unos dibujos de Netter. Снимки Неттера. Vemos Снимки. este pedículo Вот эта ножка con las diferentes estructuras que entran y salen. с различными структурами, Sí. которые заходят и выходят. Este corte, esto ya sería ¿qué? Pleura Вот этот срез, это что? Это плевра? visceral. Висцеральная плевра. ¿Sí? Да? ¿Qué pulmón sería este? Что это будет за легкое? No, te lo pones. Да. Bien. Правый, да. Нет, ну если Здесь вот три ножки, камеры. да, то значит Три камеры. Tres lóbulos, muy Да, bien. видно, видно, да. ¿Sí? En cambio, el izquierdo tiene una А вот imprimación у левого там есть оттиск, отпечаток, да? muy importante de qué? Чего? De corazón. Corazón Сердце y aorta. и аорты. ¿Sí? Y el otro tiene А у другого, у правого, impresión de qué? оттиск, отпечаток чего? Esófago. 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 Muy bien. Прекрасно. Вот, это красиво. Cúpula pleural. Купол плевры. Fijaos, Обратите la внимание. cúpula pleural ¿sí? Купол. Tiene una inserción potente en la estructura que se llama el diafragma de Borgerie. ¿Sí? У купола плевры есть такое крепление к структуре, Sí. очень сильное, это называется диафрагма Боржери. Sí. Los diafragmas son tapices o musculaturas horizontales que separan cavidades. Это такое, это как мышцы, это как перекрытие такое мышечное, которое разделяет полости. ¿Qué ocurre? En la apertura Что происходит при torácica superior открытии верхнего грудного отдела? no existe un tapiz que separe, То есть нету вот этой вот перегородки, которая бы отделяла. pero sí que hay una masa de tejido Но pleural есть ткань, Sí. масса,
muy importante. Очень важная. ¿Sí? Y esta zona es una zona de riesgo número 1. И эта зона риска номер 1. ¿Sí? ¿Por qué? Porque se estrecha todo. Почему? Потому что все Por las растягивается. inserciones de la pleura. Из-за крепления плевры. ¿Sí? Y porque el cuerpo, cuanto más arriba, И потому что тело чем выше, más compensa lo que pasa abajo. соответственно, больше компенсирует того, что происходит внизу. Una modificación pequeña abajo, Маленькое изменение внизу, arriba es una gran compensación. вверху это большая компенсация. Si yo tengo Если у меня un ángulo de 45 grados, угол 45 градусов, aquí se ve poco, здесь чуть-чуть. pero cuanto más largo me voy, más caigo. ¿Lo veis o no? Но чем выше я поднимаюсь, тем больше упаду, видите? En el tobillo no se nota mucho, Как бы в щиколотке, в голове, pero en el cuello ya está этого не будет. так cayéndose. ¿Sí? Но на шее это будет очень хорошо Por lo tanto, esta чувствоваться. zona es una zona de riesgo número 1. Поэтому вот эта зона, это зона риска ¿Sí? номер 1. También por las curvaduras. ¿Eh? Также из-за изгибов. ¿Sí? ¿Qué suele aparecer aquí? Что здесь чаще появляется? Joroba. Y el problema está aquí. А проблема здесь, да? Bueno, aquí es donde se ve. Ну, здесь не видно, да? Pero el problema está Как бы это здесь, где она уже появилась, En да, otro где мы sitio. видим. Sí. Но причина в другом La месте. compensación. Да, это компенсация, да. Esto es lo que vemos, el humo, pero el fuego está en otro Как sitio. бы дым здесь, но огонь в другом месте. ¿Sí? Да? А можно еще раз про вот эту диафрагму Буржави или кого? Диафрагма Буржави. Sí, es un diafragma que no es un diafragma real, pero es el nombre que recibe esta zona. То La есть это не apertura, реальная диафрагма, это ну, вот название, которое есть в этой зоне. apertura То есть это torácica открытие superior. вот этого верхнего грудного ¿Sí? отдела. Encontramos esta aponeurosis y estas inserciones de la pleura, Там, где есть апоневроз и крепление плевры, ¿sí? Junto con diferentes fascias que empiezan en el cuello, вместе с различными фасциями, которые начинаются в шее. al haber un cambio estructural potente, se llama diafragma, porque aquí se cambia ya. И из-за того, что такое сильное структурное изменение, поэтому и назвали диафрагмой. ¿Sí? То есть она идет вокруг первого ребра, да? Vacuum alrededor de la costilla, es esta zona. Es esta zona de aquí, justo lo que estáis viendo aquí. Да, вот эта вот зона. Que esto en anatomía la llaman apertura Это torácica superior. как верхнее открытие грудного, да? Sí, y aquí es una masa de tejido entre la primera costilla, la zona cervical, И вот здесь ¿sí? вот como masa de tejido. masas de tejidos И здесь вот эти conectivos вот, muy potentes. массы соединительных тканей очень сильные, да? ¿Sí? Pues tenemos la cúpula pleural, tenemos las fascias cervicales, И шейные фасции, ¿sí? La salida de la subclavia, toda esta zona. там, где выходит подключичная, вся вот эта зона. ¿Sí? X7, да? И что se inserta al C7. Sí, esta es la aponeurosis Этот апоневроз, que formará varias inserciones который будет давать различные крепления a nivel del cuerpo vertebral, На en las уровне transversas y en la primera costilla. на уровне поперечных и на Sí. уровне первого ребра. Estas son las inserciones que tiene la cúpula pleural. Это зоны крепления плевры. Sí, aquí lo vemos. Вот здесь мы увидим. ¿Sí? Tenemos un ligamento hacia la primera costilla, У нас здесь идет связка к первому ¿sí? ребру. Uno hacia la transversa Одна идет y поперечной, uno que va hacia el cuerpo vertebral. и одна идет к телу Sí. позвоночника. Esto Поперечным отростком одна к se телу marca aquí. позвоночника. Как? ¿Has dicho que vértebras son? No, porque es que esto realmente es lo que digo, ¿no? Realmente aquí nos marcan las vértebras, Здесь нам указывают какие cuerpos vertebrales да? transversas. Тела вот этих поперечных позвонков. Todo esto, Но все это, las vértebras están recubiertas por una fascia, но la все fascia эти prevertebral. позвонки, они покрыты околопозвоночной фасцией. Sí, yo tengo la fascia prevertebral, Если у меня есть вот эта околопозвоночная фасция, ¿sí? Esto es la fascia prevertebral y esto es la vértebra. околопозвоночная фасция – это позвонок. La cúpula pleural se inserta aquí, Купол плевры крепится вот здесь. pero esto permite el deslizamiento. Но это позволяет скольжению. No es la vértebra. Это не позвонок. ¿Sí? La fascia prevertebral Это engloba позвоночная фасция, которая охватывает
engloba lo que son las vértebras обволакивает, покрывает con la позвонки musculatura posterior y anterior. и с их мышцами задними и передними, с мускулатурой задней и Largos del передней. cuello, largos del cuello, То есть длинные мышцы шеи, musculatura cervical, todo то есть esto. все шейные мышцы. Por tanto, no es que se inserte a nivel de C7. И поэтому не могу сказать, что крепится там на уровне C7. No, en la vértebra no se inserta en la fascia que la recubre. К позвонку к самому они не крепятся к фасции, которая покрывает этот позвонок. Понимаете? ¿Qué? Sí, es un procesamiento, pero no se inserta en la vértebra, ¿vale? То есть к позвонку они не крепятся. Y esto es lo que estamos hablando ahora, esta zona que es la apertura cervical, То, о чем мы говорим, вот это вот открытие, да, шейного отдела, torácica, perdón, грудного, superior. Esto верхнего sería отдела. lo que nosotros llamamos el diafragma de Borgerie. Вот эта часть называется диафрагма Боржери. Es la apertura torácica superior. Это вот верхнее открытие грудного отдела. ¿Sí? Todo el tejido se continúa hacia la zona cervical. Вся ткань идет сюда, к шейному отделу. Ahora lo vais a ver. Сейчас увидите. Aquí tengo las fascias del cuello. Здесь у меня есть фасции шеи. Sí, ¿qué estamos viendo aquí? Un corte del cuello, no es la caja torácica, То есть, un corte del cuello. del cuello. То есть это срез, да. Sí. Hemos cortado la cabeza Точнее, отрезали голову, да? y la estáis viendo por arriba. И смотрим сверху. Так как это очень тонкий срез, можете смотреть сверху и Da снизу. igual. Это не то, что нас сейчас интересует. Queremos saber las fascias que hay, Мы хотим увидеть фасции, cómo están которые- orientadas. как они направлены. Fascia superficial, Поверхностная фасция, ¿sí? да? Y esta es la fascia prevertebral. А вот это вот околопозвоночная ¿Lo фасция. veis o no? Vértebra, Позвонок, musculatura posterior, задние мышцы, musculatura anterior. передние мышцы. Todo esto es un paquete. Это все пакет. Por tanto, Поэтому este tejido, вот эта ткань, ¿dónde se inserta? где она будет крепиться? En la fascia prevertebral. Вот этой околопозвоночной фасции. Вот видите, вот El вокруг relieve del manubrio. по рельефу рукоятки, Todo esto, ребра. ¿vale? Которые выходят. La fascia que envuelve, o sea, que es periósteo. Это все вот косница, да, фасция, которая это все покрывает. Luego, ¿qué tenemos? La fascia endotorácica. Потом у нас что? Эндоторакальная фасция, да, внутри грудной. Sí, forma un anillo. Формирует кольцо. Este anillo es el diafragma de Borgerie. Вместе с куполами с этими. Con estas cúpulas, ¿sí? No, las cúpulas salen de aquí. Нет, купола выходят. En verde, Так en это color, именно вот это кольцо. Es este anillo, es como diafragma de Borgerie. el anillo que está en verde Вот это кольцо зеленое. es el diafragma de Borgerie. Вот это диафрагма Borgerie. Y las flechas que salen, ¿qué serían? И стрелки, которые идут вверх, что это будет? Las insertas. Ligamentos de la pleura, Связки и плевры, que irán a la costilla, которые будут идти к ребрам, a nivel de las transversas на уровне поперечных y a nivel del cuerpo. и на уровне тела позвонка. A nivel. На уровне, да? ¿Por qué? Почему? Porque la vértebra Потому что позвонок y la transversa поперечный, están envueltas en esto. они вот что завернуты. Por tanto, las flechas esas se insertan en esta fascia. Поэтому вот эти стрелочки, они будут крепиться к этой El фасции. pulmón se inserta en esta fascia, Легкая крепится к этой фасции. justo en este punto. Вот в этой точке. Это более крепкое крепление для Es como una inserción más fuerte. Sí, es un Da. engrosamiento. Да, это ¿Y как qué ocurre? уплотнение. ¿Qué ocurre? ¿Y Lo что hemos dicho 1000 veces. Происходит, мы 100 раз говорили. Para poder respirar, Чтобы дышать, necesito un punto fijo ¿dónde? мне нужна фиксированная точка где? Arriba. Arriba. Вверху. Pues ¿qué hace el pulmón? Что делает Me легкое? inserto en las cervicales Крепится на уровне шеи. y cuando inspiro, И когда есть вдох, hago un punto fijo arriba. то есть получается фиксированная точка ¿Sí? вверху. Hay un anillo, Есть кольцо, la apertura torácica superior. апертура верхнего грудного отдела. ¿La veis? Видите? Вот оно. Булжари. Должен, да. Es lo mismo. Да, Ok. одно и то же. Y luego pasan
la cúpula pleural y se inserta aquí, И потом здесь купол плевры и крепится здесь, en la fascia prevertebral. на околопозвоночной фасции. ¿Por qué? Porque esta fascia está atada a la zona cervical. Почему? Потому что эта фасция... Y cada vez que expiras, каждый раз, когда вы дышите, la columna cervical, ¿qué hace? шейный позвоночник что делает? Se Шейный отдел позвоночника. Hace este movimiento de Делает rectificación. движение, да? Выравнивание. Punto fijo superior y puedo respirar. То есть могу дышать. ¿Qué ocurre cuando no puedo respirar por aquí? Что происходит, когда я не могу дышать здесь? Respiro por aquí. Я тогда дышу вот. Se deforma la caja torácica, Деформируется грудная la клетка, zona abdominal, брюшной отдел. ¿sí? Cambia la mecánica. То есть меняется механика. ¿Nos morimos? No. И умрем мы нет. Vamos tirando. Как бы мы выживем, No es lo mejor, pero vamos tirando. ну как бы лучший способ, но... А эта деформация можно исправить потом? Esto deformidad podemos cambiarlo o no? Depende del grado. Зависит от градуса. Bueno, a mí siempre me han dicho que las costillas, una vez deformadas, cuestan mucho. Просто если ребра уже деформированы... Sí. Cuando tenemos unas costillas muy deformadas, como esta zona es muy cartilaginosa, Так как вот эта зона, она очень хрящевая, es la que más se deforma. это та зона, которая больше всего деформируется. ¿Qué ocurre? Yo he visto Что происходит? Я He visto gente que esto lo ha corregido, людей, у которых это исправляется. pero también he visto gente con juanetes que lo ha corregido. Даже видела, когда вот эти косточки, да, на большом пальце. Y no es por operación, И не из-за операции. sino es por trabajo Это из-за работы. y por querer cambiar algo, ¿sabes? Ну, и из-за желания что-то изменить. Sí, y se puede, pero el 99% de la gente no lo va a hacer. Это можно, но 99% людей этого делать не будут. Но это упражнение. Es algunos ejercicios, sí, Sí. masajes. Es que esta persona la conozco y Я знаю этого человека le pregunté, и ¿vale? спрашивала. Porque vi fotos anteriores, Потому что vi видела fotos фотографии posteriores и после. y yo lo he tratado. И работала. Y yo le dije, ¿cómo lo has hecho? И спрашивала, что ты сделал? Y bueno, burradas, cosas que solo hacemos unos cuantos locos, que era como ponerse encima de una piedra То есть такие, говорит, ну, глупости, знаете, Sí. вот, как лечь на камень, y empezar a respirar, pesas. дышать, там, с гирями, Circo. упражнения, да, то есть вот эти круговые все Sí, движения. una persona de estas que les gusta el trabajo corporal, То ¿vale? есть такая, человек, которому нравится работать с Y телом. realmente yo vi un cambio. Ну, и я реально увидела изменения. Había cambiado la forma de su caja torácica, pero en años, ¿eh? Ну, то есть поменялась грудная клетка. Пальцы Ну, тоже да. резиночками растягивают, берут резиночку в сторону, И растягивают también вверх con и вниз, goma, и sabes, se hace косточка. para quitar juanetes este. Работают со Sí, всей sí. цепью тоже. Es que esto también lo he visto, Это тоже, да, я видела. Работает. Pero- Годовые упражнения. la mayoría es operación. Ну, большинство операций. Por eso yo muchas veces digo a la gente, Поэтому я часто говорю, yo me piden la opinión, les digo, mira, esto no va a cambiar, pero меня иногда спрашивают, я He говорю, visto- смотрите, he это visto не поменяется, но cosas я que вижу, nunca что- sabes. Да, то есть никогда не знаешь. El cuerpo humano puede hacer milagros. Человеческое тело способно на чудеса. Fascia superficial, Поверхностная фасция, externa. она наружная. Aquí también está, ¿eh? Она здесь тоже есть. La fascia superficial está en todo el cuerpo. То есть она идет по всему телу. Fascia prevertebral, Околопозвоночная фасция. ¿sí? Que engloba Что она покрывает? vértebras y musculatura. Она захватывает позвонок и мышцы. Esto es lo que te mantiene. Это то, что De нас pie. поддерживает, да, на ногах. Y luego aquí hay varios cambios porque cada autor pone, como siempre. Ну, то есть есть Diferentes изменения, fascias. каждый автор по-своему ставит. Pero podríamos hablar de diferentes fascias viscerales. Но мы можем говорить о различных висцеральных фасциях. Por tanto tenemos Поэтому у нас есть fascia superficial поверхностная que фасция, engloba todo el cuerpo, которая все тело покрывает. una fascia posterior Есть задняя фасция, mecánica, механическая, una fascia anterior передняя фасция, visceral. висцеральная. Dos cadenas. То есть две цепи. Cadena postural, Постуральная, postural, постуральная. cadena visceral. Висцеральная цепь и постуральная цепь. Dos juegos. Две игры. Anterior, cadena visceral,
Впереди это у нас висцеральная цепь. cadena postural. И сзади это постуральная цепь. Y hay separación. И есть деление. No están unidas. Они не соединены. En algunos puntos hay pequeñas uniones, pero aquí no están То есть в unidas. некоторых точках там есть маленькие соединения. Esto va a ser una bolsa. Это сумка. Todo el sistema visceral ya lo hemos dicho. Вся система висцеральная. Desde la lengua от языка al culo es una bolsa. это сумка. Todo el sistema visceral Вся висцеральная se une muy fuerte en la mandíbula, очень крепится к челюсти, el diafragma к y en диафрагме el culo. и к пупе. Si haces estos tres cortes, Если вот эти lo coges todo. если здесь делать надрез в этих трех местах, то можно вытащить всю эту Cojas сумку. el sistema То есть можно respiratorio, всю вот эту систему digestivo, дыхательную, пищеварительную, todo esto. все это достать. Toda la función. Вся функция, Todas да? las funciones anterior, Вся функция передняя, todo el sistema postural, biomecánico, вся es наша posterior. система постуральная, биомеханика это задняя. ¿Sí? ¿Dónde está la musculatura? Где будут мышцы? ¿Delante Впереди o detrás? или сзади? Detrás. ¿No? ¿Y dónde está la carne? El Да, lomo. там где мясо. El lomo, ¿no? Да. El lomo, ¿no? ¿Cómo se llama? Балык. ¿Sí? Да? ¿Se entiende o no? Pues esto es lo que hay. No hay Это mucho más. есть. Dentro de la fascia visceral, Внутри висцеральной a фасции nivel del cuello, No. se hacen diferentes diferenciaciones, ¿vale? на уровне шеи Vaina carotidia, разные деления. diversiones. Vaina carotidia, Это у нас сонная артерия. carótida. Какая это будет сонная? Верно? Изкерда? Da igual, carótida. ¿Qué más? Сонная. Hay dos. Там, где видите? Сонная, Югуляр. Yugular y Иваго. vago, muy Да, bien. очень хорошо. ¿Sí? Fascia visceral. Висцеральная Engloba фасция. las vísceras de la laringe, Она захватывает, покрывает tráquea, todo esto. все внутренние органы, которые ¿Sí? глотка, Y aquí трахея, también se habla de una fascia pretraqueal, Ah, por bueno. delante de la tráquea. около трахеальная. ¿Sí? Para los перетрахеальная músculos, фасция. para los músculos que son infrayoideos. Для мышц, для подъязычных Ok. мышц. Да? Ya, creo que mañana vamos a repetirlo. Да, я думаю, завтра мы это повторим.